Какая уже документы формальны? Есть. Есть все? Да. Значит, прежде, когда будете подписывать контракты, пожалуйста, изучите нормы закона. Я как это делается. Давайте без переговоров. Как так, это, чтобы я от актера? Что? Что мне ответ нельзя дать на ваш вопрос? Да мы пока сейчас слушаем меня. Я рассказываю, какие проблемы я увидел при ознакомлении с вашим контрактом. Контракт составлялся вашим юристом. Правильно? Правильно. Right. В этом контракте есть пункты, которые у других есть, у вас нет их. Я вам сказал, в контракте должно быть предусмотрено основание расторжения трудового договора в связи с невыплатой налогов. Это податков в податковом кодексе, налоговом кодексе написано. Если этого пункта нет, это существенные условия договора. Второй обзавтра подойдите. Вы его знаете тоже. Как юрист. Следующий момент. В субботу я осуществлял прием граждан. Примерно 80-90% проблем в городе Желтые Воды – это текущие роли. Но больше меня как бы, возмущает не то, что не делались эти работы, а то, что пишутся ответы, в которых излагается неправдивая информация, собственно, вранье. То есть пишут... Ремонт будет сделан в октябре 2014 года, не делается. Ремонт будет сделан летом 2015 года. Не делается. Ну не, не сможете сделать. Зачем писать это? Вот, вот это мне непонятно. Ответить? Да. Вот я могу ответить. Мы планируем свою работу. Но мы ее планируем с учетом того, что с нами наш рабочий исполком также рассчитается. У нас будут оборотные средства Вы это хорошо тоже понимаете Что без денег закупить материалы невозможно На данный момент, вы это тоже хорошо знаете Что миллион девяносто тысяч должен нам исполнить Этих оборотных средств нам не хватало для того, чтобы выполнить заявки Это раз Во-вторых, у нас сейчас убытки 2 миллиона 400 000. Если учесть, что в прошлом году было 36 тысяч прибыль я могу сказать, откуда они взялись. Из-за того, что экономически обоснованные тарифы не были приняты вовремя. Это второй показатель. И жалобы много. И хотел бы, чтобы местный совет также выполнял свою функцию. То есть капитальный ремонт жилого фонда. Я думаю, что и вам желаю, чтобы у вас это получилось. Поди, да. Я ответил на ваш вопрос. Так еще раз, я не понял, почему вы пишете о выполнении ремонта кровли текущей, указывая дату, которая не соответствует действительности, потому что не обещают, что заплатят местный бюджет. Но вы здесь не пишете о том, что при условии, что будет вот так. Я людям это и не должен писать, нишку не, не местный бюджет дал, -а -а. и это подтверждение. Олег Федорович, а, -а, а почему у нас в городе одна из сложнейших ситуаций с кровлей? Можете пояснить? Могу сказать. Да. Потому что у нас кровли делается одна, две, капитальный ремонт в год. 450 домов. Сколько последний дом должен сдать лет капитального ремонта? Текущий ремонт предусматривает после капитального ремонта содержание в течение 10-15 лет. А у нас вовремя делались текущие ремонты крови? Текущие ремонты делались вовремя. Это во-первых. Во-вторых, текущие ремонты делались из расчета того, что заплатят люди В 2014 году люди заплатили за ремонт текущий 12 тысяч квадратных метров крови Сделано 14 тысяч Это 22 копейки с квадратного метра, которые были. Олег Федорович, да? вы как руководитель Оцениваете затраты вашего предприятия С точки зрения эффективности может быть есть вопросы по эффективности управления в вашем предприятии. Может быть, лишние затраты у вас административные. Если 20 миллионов у вас заходит, а себестоимость у вас услуг какая? 14 год, помните? Какая у вас себестоимость? Цифра. 17 миллионов. Ну, я знаю. 17 миллионов. Видите? Ну, То есть. Ну что? У нас услуга. А вы а в стоимость включаете административные затраты все? Владимир Васильевич, я хотел бы, чтобы вы понимали, что такое услуга. Олег Федорович. это то, что не производит э, Олег продукцию. Олег Федорович. Вот люди, они, которые приходят ко мне, они вот, не хотят понимать то, что вы говорите. Они хотят получать э, фактические услуги за те деньги, которые они вам платят. Правильно. Понимаете? Вы решили вопрос по домового учета. Денег, которые заходят в электронном системе, чтобы, как в Александрии, мы зашли, с 10-го года в Александрию, Питере, задав свой пароль, сколько у меня по дому денег. Владимир Васильевич, то, что от меня зависит, я сделал. То есть сейчас у нас в тестовом режиме уже сайт. Олег. Но то, что от меня не зависит, то, что э, обл. администрация э, до, э, договор заключила на программное обеспечение, здесь я, наоборот, вас прошу помочь в решении этого вопроса. Потому это что бухгалтера вручную считают. Это не, не прием. Это просьба. Помочь в этом вопросе. Вы акты выполненных работ внедрили. Подписывается сейчас, Да? А почему с 2013 -го года, когда вы были здесь замом и принято было это решение по актам, почему с 2013 -го года до сих пор это не сделано? Владимир Алексеевич, если вы видели это решение, то я как первый зам был его инициатором. И предлагал и тогда, и после того предлагал перейти на 869-е постановление. Потому что только так можно было это делать. И городскому голове это было также доложено. Но я не был городским головой. Алексей, Плава, в конечном счете людей, в том числе сидящих здесь, интересует следующее. Разумные тарифы за фактически предоставленные услуги. И три постановления, на которые вы ссылаетесь, вы же помните, они предполагают расчет из расчета того, что фактически эти услуги будут предоставляться. Мало того, по дому. То в настоящее время у нас нет информации по домам и у нас фактически услуги не предоставляются. У нас куча людей. Что с ними делать, что с ними делать с людьми? которые хотели получить услуги, платили деньги, а им эти услуги не оказали. Если не оказаны услуги, будет делаться перерасчет, это вы знаете тоже. Сейчас по перерасчету мы вернемся. Хорошо. Так, ну я понимаю, вам трудно в этой ситуации. Но дело в том, что знаете, вот смотрите, когда в, в бизнесе... Олег Ильич, Для когда в бизнесе... Не было сейчас вот этого показателя, Надо было меня вызвать, задать вопросы, получить ответы. И тогда мы с вами... А давайте я буду решать, как это, это вас, делать лучше. Это ваше Хорошо, Олег? Конечно. А не вы будете мне указывать. Я Если не в бизнесе я нет денег выжить, то адвокат ездит бесплатно на маршрутке в Днепр, а не на машине. Если нет денег, мы от мобилки отказываемся. У меня мобилка это очень дорогая, за 600 гривен. Она была за 200, понятно, да? Вы поняли? На машине без я не ездил, потому что нет денег просто. Надо жить по средствам. Вы коммунальное предприятие. Надо столько тратить, сколько вы заработаете, с учетом того, что вы людям окажете услуги. Олег Федорович, мы заработали. Олег да. вопрос не в этом. Я еще раз говорю, Правильно. у вас такая же ситуация. Либо вы, либо люди. У меня выбора нет. Но я склоняюсь все-таки, что, скорее всего, у вас проблема. Олег Федорович. потому что вам за жалоб люди просто не выходили здесь. В субботу это было нечто. Все классика, это кровли. Их не интересуют ваши проблемы. Они платили деньги, и они не получили услуги. Вот что их интересует. Все. Владимир Васильевич, значит, вы Олег Олег лицом на <как> данном надеюсь. Вы понимаете, что... Олег Федорович, у вас две вышки. У вас две вышки. Какие две? Ну, которые поднимают. Да. Понимаете? Да? да. Одна работает? Обе. Обе работают? Да. Все нормально у вас? Да. А вот еще раз скажите, вот в чистом месте тарифы на те машины, которые они получили от вас, снижены на 50%. А у вас тарифы такие же не тарифы, а нормы расхода. Остались такие же? Точно такие. То есть не так, как они снизили. Или уже снизили вы? На основании чего не могли снизить. Расскажите мне. Я все понял. У вас тоже есть подания Раз налоговые. До вашего увольнения? Вопрос следующий, касающийся тарифов, ответьте уже здесь. Я стал городским головой, ответьте здесь. По придомовой территории. На основании какого нормативного документа вы определили придомовую территорию? На основании измерения БТИ какого-то там затертого года. Что ко мне из Подольска? где 90% примерно жилого фонда является ОСББ, тариф по этим ОСББ, как не из Подольский, город не немножко больше нашего. Тариф по этому СББ составляет на сегодня, на лето 2015 года, гривна 70 примерно с лифтом, а у нас до 3 гривен. Владимир Васильевич, так как я отвечаю за жилой фонд на данный момент, то сделаны расчеты по содержанию жилого фонда, в соответствии со всеми нормативными документами. Что в комец подвозку? за что они платят в этом тарифе, я не знаю. Олег Юрьевич, у вас видение развития вашего предприятия, кроме как объединить два ЖЭКа, есть глобальные изменения вашего предприятия? Самое глобальное изменение, я еще и в 2013 году предлагал, чтобы люди видели, куда что идет. И все. Это главное для меня. Но для этого, я еще раз говорю, мне нужна и ваша помощь, чтобы было у меня программное обеспечение. Вопросы присутствующие? Пожалуйста, Анатолий Иванович, пожалуйста. Я хочу документ решения для конкому от 9-го года, в ведь сказано, Називається про відміну дії рішення виконкому ну, норм 161 про затвердження форми договору про надання житлово-комунальних послуг. А далі «Вирішено виконком відмінити дії рішення 161 про затвердження форми договору про надання житлово-комунальних послуг. Форма, яка була за, за, законаний п'ятому році. А далі директору Шевякову. Провести договор із позаражами у відповідності з вимогами постанови кабінету міністрів від 2005 року номер 529 Тобто відмінили договора в 9 році, і потрібно було відповідно до 529 постанови провести слухання з кожним будинком. Заключити ті типові договори, які були виписані в цьому договорі, і працювати з співвласниками будинків. Нічого цього зроблено не буде. Тобто, з 2009 року, відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, відносини будуються виключно на договорних засадах комунальної сфері. Договорних засад цих не було. На сьогоднішній день вступом в силу отого останнього закону 470 417 який зобов'язує Будувати відносини і вибирати управителів і виконавців самим співвласників будинків, взагалі ПЖРО не має права працювати. Тому говорити про якісь реформи в ПЖРО і про управління ПЖРО не приходиться, тому що вони взагалі на сьогоднішній день не мають ніяких повноважень і права співпрацювати, тому що в них немає договорів. А якщо вони хочуть працювати, вони повинні відповідно до того закону 417. Потрібно з кожними власниками будинки зустрітися, заключити з ними договора, і тільки потім можна з ними працювати. Тому реформи, якщо робити, то це потрібно починати з основ. Потрібно зробити те, що потрібно зробити відповідно до закону. себя как баланса жилого фонда, кроме решения Желтоводского городского совета 95 -го года и решения исполнительного комитета 92 -го года, есть какие-либо еще документы, подтверждающие ваше право быть баланса содержателя? Васильевич, я могу на это по-простому ответить как юристу, опытному человеку. Не дай бог, что-то случится с любым жителем, Сорвется потолок, поранится или, не дай бог, убьет. Кто будет отвечать? Никто. Баланс Тогда вы не будете говорить, у вас вот этот только документ или другой. У вас на балансе стоит, вы скажете? Стоит. Все, Олег Федорович, ты Так будет? Так. Олег Федорович, ну вы понимаете, что баланс содержатель, если закон почитать, вы должны тогда и капитальные ремонты производить. Нет. Ну, хорошо. Закон жилища ККК почитать. Да. Мы можем с вами... делать. Да. А вот теперь расскажите, вот тут балансозадержатель вам предъявляет... Буду... Да, да, Олег Федорович, в ПТИ имеются документы, в архиве документы, на которые вы пытаетесь сослаться, говоря о том, что было со содержатель Знаете, о чем там самое главное Там даже есть, я нашел договора, по которым там передают электрон, жилой фонд города. Но там нет самого главного. Там нет актов передачи, к сожалению. Но теперь вопрос. Значит, э, реформа будет идти в городе по направлению, прежде всего, ЖКХ. Я здесь заявляю ответственно жителям города о том, что Направление реформирования будет выбрано следующее. Те, кто в городе создал ОСББ, они получат от города все, что можно. Я сделаю все, чтобы программа развития ОСББ была в городе. И деньги, которые только есть, возможно, внешние, нашего бюджета будут идти туда, для того, чтобы показать людям, что ОСББ будет существовать. Но у вас проблема в СББ, ту, которую вы не можете решить годами. Вы не можете получить документы на этот дом. Вопрос. У вас есть документы на домах. В присутствии всех сейчас скажите на камеру. У вас есть по жилому фонду документы, сети, строительная документация, акты государственных комиссий о приемке в эксплуатацию и так далее, и так далее. Есть это документы у вас, у или нет? Владимир Васильевич, отвечаю. То, что передано было, оно есть. То, что как ЗУС ничего никто не передавал, отдали дома, чтобы они не посыпались, там ничего нет. То есть вы скажете людям, что у людей проблема, документов у вас практически нет. Ну, те, что есть, я еще раз говорю, те, что переданы, они у нас есть. Давайте. Скажите, пожалуйста, Представьтесь, пожалуйста. Я являюсь представителем громадской формулания по хвилю громадского желтой Суде. Сергей Андреевич. Не вопрос. Вы коммунальный бог, нет коммунальных От комитета есть управление ЖКХ. Как вы, как-то с ними спилкуетесь, они вам оказывают какую-то помощь. Или просто вы сами по себе работаете. Ну как предприятие мы сами по себе работаем, но естественно управление ЖКХ является органом, которое между городским головой его замом и нами находится. То есть управление ЖКХ. Э, это орган да, комитета. Комитет. Э, то есть э, есть э, определенные функции, которые, допустим, предприятию не присущи. Это подготовка проектов и вынесения на исполком вопросов ЖКХ это однозначно вопросы управления ЖКХ а не предприятий то есть есть определенный круг обязанностей у них и хозяйственная деятельность это наша деятельность Скажите, пожалуйста, Сколько раз вы отчитывались 14, 13 или 15 этом, о ваших проблемах. Каждый квартал отчет передается в исполнительный комитет. Вы, когда вы отчитывались, я не, не, меня не интересует. Как это сама заслушалась на э, исполку. Когда? И на декомпутации. Сколько я раз? Я даже не считал. Когда мне предлагали это делать, я это не считал. Речь идет о том, что в соответствии со статьей 30 устава города, желтые годы, Руководители коммунальных предприятий обязаны отчитываться на сессиях городского совета. Речь идет о том, что вы не отчитывались, я правильно? Владимир Васильевич, но сессии готовят не коммунальные предприятия. Я, я правильно? Потом... Идет... Давайте я, так, подведем черту. Первое. То есть я хотел бы от вас в ближайшее время увидеть перспективный план развития вашего предприятия в рамках того, что делается в стране и то, что делается в городе. Потому что если плана нету, тогда я понимаю, что у нас пути между вашими ваши пути и потребителями, они расходятся вообще. То есть вы не идете на встречу. Ответьте на камеру на те вопросы, которые мне задавали, как человек, который руководит предприятием, обязаны, обязаны это делать. Крыши в ближайшее время, которые текут, вы отремонтируете или не отремонтируете? Не отремонтируете. Не отремонтирую. Следующий вопрос. В ближайшее время не Следующий вопрос. Скажите, пожалуйста, жителям города есть проблемы, не связанные с крышами, то есть не требуется греть там. Есть проблемы, связанные по кропотке на дома, они находятся там на грунте, где высоко, высоко грунтовые воды. Отмостку домов вы сделаете там, где вас просили сделать или не сделаете. Швы вы на стенах сделаете или не сделаете сейчас? В большинстве этих вопросов это капитальный ремонт. Владимир Васильевич, это только от вас зависит. Следующий выделять. вопрос. Скажите, пожалуйста, финансовое положение предприятия сегодня. Я вам уже его назвал. 39 было в прошлом году прибыли и 400 убыток. Благодаря своим первое принятия Следующий вопрос здесь же. Скажите, пожалуйста, дебиторская задолженность, кредиторская вообще? 25 миллионов дебиторская и, по-моему, 19, 19 кредиторских. И вам сколько можно бюджет города? Бюджет города мне должен если брать с 11 по 14 год, порядок цифр, 3 миллиона 31,7 тысяч, это с 11 по 14, за благоустройство за 15 год, 1 миллион 386, кроме того, 1 миллион 297 это субсидии державный бюджет должен. я сколько я, вам, я вам сказал за город, и говорю сейчас о державном бюджете. И также год 187,7 тысяч. И теперь вопрос следующий. А сколько вы должны бюджету? 650 тысяч. Все? Все. Арень. Арень. Как видите, порядок цифр в нашу пользу. И какие действия вы предпринимаете? А вот эти долги, которые бюджет перед вами имеет, они подтверждены фактически фактом выполненных работ вами? Факты выполненных работ описаны на всех. Тогда вопрос, почему вы не подавали иски? Подан иск, и вы знаете, что выиграл уже не добавили. И последний вопрос, касающийся присутствующих здесь людей. Почему все-таки до сих пор вы не оказываете услуги и не подписываете, и не, ну, фактически не оказываете услуги? Можете пояснить? Я не могу. Ну, посыпали вы траву под в этих подвалах, понятно, и никогда не было посыпано, что вот, я брал уже подстал, ладно, с мышами, их там не было, но вы посыпали, чтобы, наверное, что понятно. Ну, не мы посыпали. Да, понятно. Следующее. Почему до сих пор не решен вопрос подписания акта выполненных работ? Объясните мне. Я еще раз говорю, чтобы подписывать акты выполненных работ, мы их сейчас подписываем в том виде, который есть, а для того, чтобы обсчитывать каждый из них, Нам треба брати огромний колектив, або програмний вискочив. Вот ну і все. Олексій Григоріч, 26.10 я вам написав два заявлення. Я Витрич Олександр Григорьович, уповноважений зборами співвласників на реєстрації ОСББ, будинку номер 29 вулиці 50-річчя комсомолу. Я написав вам дві заяви про надання інформації. Перша заява виконання закону України про особливості здійснення права власності багатоквартирному будинку. Прошу надати інформацію про технічний стан будинку номер 29 по вулиці 50-річчя Комсаду. І другий запит. На надання інформації, заява знову ж таки в виконання закону, що, опять же, про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Прошу надати перелік власників житлових та нежитлових приміщень, будинку 29 із зазначенням загальної площі всіх квартир та нежитлових приміщень, прізвища, ім'я по батькові власники, площі окремих квартир та нежитлових приміщень, документи, що підтверджує право власності кожного власника, заборгованості за житлово-комунальні послуги на 01.09.2015 року. По кожній квартирі та на житловому приміщенні. Інформація необхідна на виконання рішення зборів співвласників для визначення форми управління будинком створення реєстрації ОСББ. Подобуйте. Чому вже? пройшло вже місяць, пройшов по закону. Ви відповіді не надали. Тож, виходить, відповідь я вважаю, буду. що ви ігноруєте, відповідь точніше, ви нехтуєте відповідь. закони України і чините перешкоди в створенні ОСББ. Вам це не вигідно. Але информацию вы должны мне дать. надать. Когда мне будет эта информация? Информацию о э, индивидуальных данных мы вам давать не будем. Вы сами организовываете ОСББ у себя в доме. Читайте закон, как это должно быть. Каждый из ваших жильцов, имея свою часть. Спасибо, не надо мне это рассказывать. Когда будет ответ на мои заявки? Ответ, я Пишите. знаю, что они были уже. Олег я <говорит> понял, Значит, я все понял, Олег Юрьевич, так не пойдет. это Я, если на камере мы не будем устраивать скандалы, но я еще раз предупреждаю. Это потребители ваших услуг. Это, это потребители. Мой. Но я отдаю только ответы в рамках законодательства. Да. Все, понятно. Вопросы есть? Все, спасибо.